Здравствуйте, дорогие мои подписчики, здравствуйте, гости канала, всех рада приветствовать. Давайте посмотрим расклад «Шаг к счастью». Да? Хочется быть счастливым человеком, хочется, чтобы наконец-то что-то начало исполняться. И давайте посмотрим, чего хватит ждать, допустим, да, и где пора действовать. И такой основной вопрос этого расклада: что изменит вашу жизнь к лучшему? Посмотрим, что карты скажут, что люди будут вокруг делать, не знаю, обращать внимание на это или не обращать. Что самому, может быть, сделать, да, чтобы действительно что-то исправить. Если у вас такое вот есть желание посмотреть, что исправить в своей жизни, в конце-то концов, давайте смотреть, что карты скажут. Так, думайте о себе, да, как всегда. Проговорите свое имя. Сейчас совместимся с этими энергиями. Вот, и чтобы действительно карты говорили правду. Проговорите свое имя. Начнем с сигнификации. Выпали карты туз жезлов и солнце. Это очень горячие карты. Очень горячие. Здесь идет обнуление, ожидание обнуления. Так. Что-то горяченькое вас ждет. Прям выпрыгнули две карты. Сейчас доложу сюда. Правосудие, обновление, то, что ждешь, идет, да, на 0. Потом переходит в юстицию. Что здесь по горячему? По горячему 13-й аркан. Что-то конкретно будет меняться. Сейчас будем смотреть все. Новые дороги открываются. Это хорошо. Сейчас из этих карт я подвешенная ситуация по тройке кубков. Паш тоже идет. Силу теряли. Силу теряли так, что даже, может быть, либо поясницу просто прихватило, либо просто согнулись даже, как будто бы плечи вперед ушли, не знаю. Но это может быть на нервной почве, может быть на физические какие-то у кого-то работы. Смотрите аккуратней с этим. Карты так, сила и вот такая вот согнутость идет. А это как бы послание высших сил, но больше исправление своего состояния. Хочется мира, хочется гармонии, хочется привести все в порядок. Это ваши чувства. Плакали, часто плакали. Расшибаетесь вдрызг, извините за такие слова, но здесь именно так идет. Работа или самочувствие. Вот как будто бы вы себя немножко просто даже вот сами себя бьете. Образно говоря, не обижайтесь. Образно говоря. Знаете, здесь вот такая энергия идет из всего. Королева Пентаклей вы. Вы королева Пентаклей. Мужчина, если смотрите, хорошие мои, да, то немножко перестраивайте про себя на себя, потому что энергия по-любому общая идет. Раз вы здесь, значит, что-то для вас тут 100% будет. Смотрите, у вас есть чувство несправедливости. Вот у вас есть такое, что вас кто-то либо обманывал, либо действительно несправедливо с вами поступал. Вы обжигались. Здесь как бы горячие карты вышли, да, но здесь что-то горячее меняется на горячее, но горячее плохое на горячее хорошее. Извините, опять же говорю за такие сравнения. Сейчас выйдем на информацию четкую. У кого-то из вас были финансовые очень сложные такие сложности, да, и страхи по поводу переделок каких-то, страхи есть по поводу завтрашнего дня. Но почему-то мне именно переделки. А что вы хотите переделать, но боитесь?
Переделать свою жизнь, да, это страшновато. Иногда переделать свою работу. Может быть, боитесь упустить то, что в руках есть, и поэтому не идете на изменения. Боитесь упустить, что, а вдруг ничего не будет, да, вот такой вопрос. Кстати, задавайте вопросы, может быть, реально карты что-то именно вот важное вам скажут. Так, что еще я здесь вижу? Ну, карты говорят, перемены к лучшему будут, обязательно. Но надо через что-то перешагнуть. Я вижу финансовое улучшение и праздник в доме. Праздник в доме как будто бы реальный праздник. Вы будете очень рады чему-то, что произойдет. И будете праздновать, отмечать даже. Скоро, очень скоро. Просто на днях. У кого-то расклад общий, у кого-то попозже, у кого-то прям на днях вы какой-то праздник устраивать будете. Может быть малюсенький, может быть большой, но душа будет радоваться, душа в празднике. Знаете, для вас лето, вот это, оно действительно важный период. Если вы смотрите летом, то много еще может такого произойти, что вы даже не ожидали. Если вы уже осенью смотрите, допустим, нашли это видео позже, да, значит, знаете, что это лето как цепляющий, начинающий строить перспективы период. Здесь после вот этих двух карт идет 13-й аркан, это очень важно, это очень сильно. Да, в вашей жизни и есть до сих пор какие-то подвешенные ситуации. Вы должны очень внимательно, вот с сегодняшнего дня, может быть, вы уже начали, какой-то период уже уделяете внимание своему здоровью. Либо начинайте, либо продолжайте. Но самое главное здесь, не слушайте непрофессионалов, уж извините, непрофессионалов. Хотя иногда вам кажется, что ой, это профессионал, я должен услышать, прослушать и все такое. Нет, есть кое-что, что вам нужно убрать, потому что здесь слезы, здесь действительно боль, хотя боль можно изменить. Здесь 3 выхода. Вы либо раньше к кому-то или к чему-то прислушались, да, и немножечко себе навредили. Но это врач. Это именно врач, это не какие-то там советы со стороны, это именно врач, который вам что-то неправильно подсказал или советовал, или прописал. И вы уже как бы сомневаетесь. Может быть, очень-очень близкий человек, которому всегда доверяли. И тоже что-то вот как сомневаетесь. Но здесь действительно постарайтесь все взвесить. Все взвесить за и против, то, что вы думаете, то, что вы чувствуете. Знаете, чуйка вас не подведет и не подводит. Иногда просто вы ее отключаете. Как-то так. Есть в вашем окружении и человек, либо который познакомит с хорошим профессионалом, либо вы уже знаете его. Вот к нему вы прислушиваетесь. Я на общем раскладе не могу сказать имя, фамилию, как говорится, да. Но я думаю, вы поймете, о ком речь. Я думаю, вы узнаете. Но здоровье, пожалуйста, берегите. И да, обратите внимание именно сейчас, что надо, либо, еще раз скажу, продолжать то, что вы делаете, да, вы заботитесь о себе, о своем здоровье, а там уже, конечно, детали, конечно, пересмотреть, возможно, и нужно. Либо начинать заботиться о своем здоровье. Жизнь длинная, интересная, надо сейчас, потому что здесь действительно как будто бы вы ломаете свои силы. Вот такое вот здесь идет. И потом будете плакать. Вот так 3 карты показывают. Здесь колесница, здесь и дороги, которые вы прошли. Есть тоже разочарование в любви по пажу кубков. И разочарование, оно пришло из-за людей, которые вмешались в вашу жизнь, 3 кубков. Поэтому
в каких-то вопросах, в каких-то ваших жизненных ситуациях у вас идет, да, подвешенность, подвешенное состояние. Жара сменяется горячим. Это как понять, да? Это когда очень обожглись вы где-то. Вот действительно обожгли, или кто-то вас обжег, да, обещал кучу всего хорошего, но потом взял и обманул. Может быть, у вас была потеря, либо воровство в финансах, может быть, кредит какой-то взяли не себе, а кому-то, да, теперь или когда-то выплатили, выплачиваете. Может быть, ну это я говорю, общий расклад, может быть, здесь действительно поверили человеку, чисто искренне поверили. Даже если это был чужой человек, либо это был свой родной, там, брат, сестра, кто-то еще, да, вы поверили, вы всегда верили. Вы вообще человек, который верит людям, потому что сам не делает плохого. По себе судите. Если я не делаю, я всегда забочусь, то и люди ко мне должны так тоже как бы рядышком такие быть. Ошибались, да, потому что все равно лезут эти тараканы в щели, да, делают плохо, обжигались. Но раз после этого выходит 13-й аркан, это значит, что конкретные перемены идут, это значит, что прошлое просто умирает, просто вот закапывается, просто землей тушится. А новое, горячее, но здесь уже и солнышко, и туз жезлов, они как-то после этой карты, ну вернее до этой, но все равно она как завершающая, да, как обосновывает, да, все, обосновала ситуацию по этим двум картам. Оно как-то возрождается, будет тепло, будет ярко, будете зажигать в себе амбиции и эмоции, но в лучшем направлении. Вот такое, мне очень нравится это вот повествование, как говорится, вот этой энергии, то, что я вам пытаюсь рассказать. Вот. А здесь карты говорят, ну, нулевой аркан идет, да, но в вашей жизни и присутствует, и всегда была правда. Вы вообще человек, который любит правду. Действительно правду. Вы не любите вокруг и около. Лучше больно, но правда, чтобы было. Вот такой вы человек. Вот лучше с нуля начну, но правду, чтобы я услышала. По семерке пентаклей очень долго ждете до сих пор чего-то. И как бы и ждали вечно. Ну когда? Вот что-то есть такое. Вы как будто сами себя царапаете из-за этого, из-за этих мыслей, из-за этих ситуаций. Вот. Вроде бы как в вашей перспективе триумф есть по судьбе. Ну, когда вы на высоте, когда у вас действительно складывается, когда вы добиваетесь действительно своего, к чему стремились, чему учились, что вам по роду перешло. Но из-за каких-то обстоятельств по семерочке и нулю, да, вот здесь такой вот перепад идет, вам приходилось обновляться, потому что вы ждете, потому что что-то, вот обстоятельства, люди вечно вмешиваются и портят. Вот вроде бы все открылось, все, чуть-чуть осталось, раз кто-то перешел вам дорогу, или раз какая-то ситуация нахлынула, о которой вы вообще не думали, но не можете ее разрешить. Она вообще вот как не ваша ситуация. Но просто вы в нее попали, как и другие ваши знакомые, допустим. Ну, есть такое, бывает в жизни такое. И вы себя очень сильно психологически угнетаете и пожираете вот этими мыслями. Ну когда? Вот такое вот. Когда уже наконец-то? Вот такое есть здесь. Что еще карты говорят в общем, да? Так, ну здоровье обязательно. Это очень важно, потому что я говорю, у вас очень много впереди, и вы должны быть здоровым человеком. Что вас сейчас волнует? Ну, у каждого свое, понятно. У каждого свое, но реально здесь обратите внимание. И
Может быть, даже перестройте себя на что-то новенькое. Ну-ка возьму Ошодзе, уточню по поводу, вот я говорила, я увидела. Это, возможно, не для всех, но как будто бы вы послушали и прослушали, не знаю, что-то такое, что, ну, как осознанность, действительно, осознанность. Сейчас приходит осознанность. Вот даже с этим раскладом приходит осознанность того, где вы были неправы. Кого вы послушали, а не надо было. Поменяйте свою дорожку. Ну, не знаю, как еще сказать, но серьезно. Ваше здоровье, оно должно быть превосходным. Ну, у каждого есть. Там болит, тут не так. У каждого есть, ну а как по-другому? Чисто вот все в радужных тонах не бывает по жизни. Но все-таки улучшение — это всегда радость, и оно к вам идет. Поэтому прислушайтесь к этому совету и обратите внимание на что-то новое. Вот какой-то человек действительно вам может помочь. Может быть, вы не знали о нем, может быть, знали, но не обращались. Вот подумайте. Подумайте, это важно. Это важно именно сейчас. Взяться за то, чтобы что-то исправить. Потом будете радоваться и говорить спасибо, серьезно. Как выходите из какой-то шелухи, выходите из какого-то груза, выходите из какой-то боли, либо каких-то страхов даже по поводу себя. Ну вот как-то так. Так, собираю, смотрим дальше. Что еще карты скажут? Ну, по всей этой сигнификации карты, скажите совет, просто совет. Мир, гармония. Ну, королева Пентаклей вы выходите. Вы себе хозяин, хозяйка. Я говорю, мужчина, перестраивайте немножко, но энергия здесь зашкаливает. Ага, сейчас. Опять нулевой, хорошо. Угу. Подъем, время пришло, подъем. Мир идет в вашу жизнь. Красивый мир жизни, жизненный. В вашу душу, в ваш дом идет мир, гармония, благополучие. Как всегда говорю, мне очень нравится эта карта, а в сочетании, что это рядом с вами, да еще и двойка пентаклей, когда ты делаешь свой выбор и поднимаешься вверх, потому что время пришло, многое обнуляешь и восстанавливаешь. Здесь выходишь из одиночества, восьмерка пентаклей. А ну еще. Восьмерка пентаклей — это вложение в работу. Четверка кубков — заживление. И бывшего, как бывшее уходит, да, будущее дается тебе свыше. Иерофант, да, свыше, как я и сказала, иерофант. Будущее дается тебе свыше. Ты исправляешь свою судьбу, ты переписываешь свои странички. Она на книге сидит, вот этот ангелочек. Вы выходите из одиночества, но я бы не сказала, что прямо вот в толпу каких-то людей, да, нет, вы действительно как будто бы вот понимаете наконец-то, что вы реально нужный человек и закрываете в себе сторону раздачи. Что вы себя раздавали всегда, просто отдавали, раздавали. Все, здесь идет восстановление. Именно восстановление. Вам нужно 1 день взять, а то и 4 дня, это минимум даже, чтобы вы действительно подумали о себе и о том, что делать дальше, но не в гонке какой-то и не по советам других людей, а просто сами. Просто отдохнули. Даже если вы будете в компании, потому что не любите, допустим, одиночество, где-то там, вам не интересно так отдыхать, допустим, да, все люди разные, значит, в компании, но все-таки просто отдохните, без всяких, если начнется разговор в компании о каких-то проблемах,
то ли переключайте этот разговор на что-то другое, то ли просто, не знаю, что-то свое говорить. Я даже не знаю, как это сделать, но вам ни в коем случае в ближайший день или 4 даже дня, тут 4 кубков, самое такое важное, актуальное, вот это вот, ни в коем случае нельзя обсуждать какие-то вопросы, которые давят. Обсуждение, выяснение, прояснение, защиту какую-то включать. Да, нет, я так решила или решил, да. Оставьте. Через 4 дня точно вы увидите правильный ответ и правильный выход из своей ситуации. Успокойтесь. Успокойтесь. Высшие силы с вами, и они вам прокладывают дорогу, скажу так, нормальную. Поэтому вам действительно надо привести себя в порядок чисто вот внутренне. Не надо прояснений, выяснений и всего остального. Это не ваше, ну хотя бы на, говорю вам, ближайшие 4 дня. Ну, потому что люди любят выяснять, доказывать, прояснять. Ну, иногда почему бы нет, да? Эти 4 дня надо именно вот как будто бы уйти, как будто бы закрыть, отодвинуться от этого. Даже если ты в компании, даже если ты на работе должен что-то. Но если на работе должен, ну там тогда с другой стороны подойти. Не доказывай в эмоциях, а просто скажи, а я так думаю. И все. А там уже слушайте, что вам скажут. Но не берите на себя, что вы вдруг виноваты. Вы не виноваты, вы неправильно говорите. Просто пока что вас еще не дослушивают. Вот и все. Но ответ придет. Через 4 дня 100%. Или в течение 4 дней. Ответ придет, и все решится. И вам даже, может быть, кто-то тихонечко где-то, чтобы не показывать, что он не прав, будет говорить спасибо. Угу. Так, что еще здесь? Опять эта 7. Ох, вы царапаете себе душу. 20-й аркан. Это тоже очень сильная карта. Это же высшие силы, тем более, закрывают, да, все это. Ну, смотрите. Позаботьтесь о себе, карты говорят. Рыцарь мечей. Не расходуйте свои силы и свои эмоции в ближайшие дни. Позаботьтесь о себе. Знаете, как только, вот здесь по всем этим картам, как только вы начнете наконец-то по-настоящему ценить и любить себя, окружающие тоже изменят свое отношение к вам. В вашу сторону лучше будет так. Отпустите прошлое, освободите место для нового и не зацикливайтесь на каких-то старых обидах и на каких-то реально выяснениях и прояснениях. Оно само как ответ придет, и вы будете на высоте. Что еще тут вижу? Страхи, да, есть, но время пришло. Вот это убрать 7, вот эту. Знаете, не бойтесь перемен. Либо не бойтесь ожидания перемен, живите сегодня, вы живы, здоровы, слава Богу, слава Богу. Это я как сама говорю, у вас может быть Аллах или другие понимания, но все-таки, да. Знаете, даже если есть в вашей жизни сложные ситуации, вот реально сложные, они есть. Я сказала, даже если есть, но они такие есть, да, они разрешатся. Разрешатся тогда, когда действительно будет нужно. Знаете, если вы будете принимать решения уверенно, но в этот момент не позволять тяжелым мыслям управлять вами, вы правильно поступите, вы правильно примете решение, и вы будете довольны. Но если вы будете принимать решения, беспокоясь, а вдруг, вот это вдруг и случится. Поэтому если есть волнения, такие переживания, все, 4 дня отдыха, чтобы восстановить себя и реально на что-то решиться и действительно это взять. Поэтому трудности, они не случайные иногда. Иногда даже трудность выпадает в вашу жизнь для того, чтобы вы остановились и не попали еще в большее чего-то плохое. Не знаю, наверное, сегодня можно сказать, а спасибо за то, что есть, потому что я жив-здоров, я жива-здорова, да? Ну, во всяком случае,
по максимуму того, что есть, и дай Бог мне еще и жить, и здравствовать, да, но вы отдохнуть должны. И принимать, не знаю, сказать спасибо, принимать все это и сказать спасибо, не обращая на прошлое ничего, вот никакого. Вот тут как будто бы перевернутая страничка. Знаете, люди, они такие, да, практически вообще все. Очень редко можно встретить человека, который бы не вспоминал прошлое. Есть такие, но очень редко. Но даже если есть такие моменты, которые вы вспоминаете со слезами, если хочется, можно поплакать, но потом умыться и сказать: слава Богу, я здесь, и я все исправлю, либо я всего добьюсь, либо я все равно, вопреки всему, буду счастлив и здоров. Вот как-то так. И тогда Вселенная вам действительно будет давать еще сильнее открытие дверей на ваше будущее, на ваше счастье. Вот. Что еще? Знаете что? Дайте-ка я возьму, что приготовила. Оракул. Как он называется? Ленорман «Сиреневый сад». Если что, кто-то спрашивает иногда, вот рассказываю. Давайте по нему посмотрим. Мне почему-то еще идет, если там, ну, не получается целый день, там, ну, потому что семья, потому что надо, потому что работа вечная, да, у кого-то и так. Куда уж деваться иногда. Не всегда, но иногда. Почему-то вижу еще минут 15. Почему-то 15. Сейчас посмотрим. Аист — это дом, перемещение, путешествие, поезд, возвращение, смена чего-то, смена у каких-то учреждений, убеждений, покупка. Так, 17-30 это лилии, это благородство, это аристократия. Ну, вы такой человек и есть. И, кстати, в вашу жизнь идут какие-то привилегии, и у вас есть покровительство на длинные, интересные жизненные пути. Вот. И достижения еще будут очень хорошие. Ой, клевер тут же. Но это хорошие, да, знаки. Это очень хороший клевер. Надежда, которая оправдается. Оптимизм в вас надо немножко включить побольше. Вот. Есть, если у кого предвкушение каких-то сюрпризов, обязательно это будет. Вот. И какой-то даже выигрыш вы получите, не ожидая этого в вашей жизни, по какой-то ситуации, какому-то вопросу. Смотрите, да, я увидела 15 минут. Во-первых, законной тишины, если вы не можете уделить себе, только себе, да, чтобы никого не трогать, и чтобы не трогали вас целый день, допустим, и 4 даже дня, да, ну, как-то так, то хотя бы 15 минут в течение этих 4 дней. Каждый день по 15 минут. Вот законная тишина. Вы уже, наверное, поняли, да, что это? Время, когда человек закрывается в комнате, выключает телефон и делает то, что хочет только он. Пьет кофе в тишине, не знаю, там, делает растяжечку какую-то физическую, да, просто лежать с закрытыми глазами. Кстати, если не любите этого, эти 15 тоже минут без наушников, без телефона, просто вокруг дома погулять. Просто пройтись там, либо куда-то в сад, не знаю, какой-то выйти, на полянку где-то пройтись, посмотреть, как чужие собачки бегают. Может, и у вас есть собачка, но данные 15 минут даже без собачки. Вот чисто только вы. Только вы. Вот на один с собой. Это очень большой заряд для вашего восстановления. Знаете, здесь вот надо, чтобы мозг отдохнул от бесконечного стресса, да, и от понимания или непонимания, да, что вы ломовая, извините, опять, извините, ломовая лошадь. Ну вот, пожалуйста. Вот все, что я говорю, в одной карте, просто из всей колоды, в одной карте. Просто расслабьтесь, да.
Примите, вот они, кстати, эти вот лица сзади. Вы приходите в понимание, а они бесятся там сзади, бесятся. Как это? У этого человека, это про вас, у этого человека все нормально после всего. Ну, как-то так. Мозг должен отдохнуть от бесконечного стресса и вот этой ломовой лошади. Да, это самый быстрый способ вернуть себе базовую энергию. Так, дальше. Ну, потому что здесь действительно, здесь очень много всего вас ждет, очень много всего. Эти карты прекрасные. Исполнение желаний, долгие, интересные возможности, долгие года жизни, да, лета жизни, как правильно говорить, и какие-то путешествия. Включайте, если это возможно, то уже путешествуйте, где куда-то съездите, сходите, да. Если это еще нельзя, допустим, у вас какие-то есть невозможности, да, куда-то поехать там, ну, значит, ждите, это скоро будет. Кстати, у вас тут намечается какая-то новая встреча, и в какое-то время вы настолько обрадуетесь какому-то рождению чего-то, либо нового сюжета, либо новых отношений, либо ребенка, может быть, не знаю, котят, собачек, ну, какое-то рождение будет. Расклад общий, но по-любому для каждого из вас какое-то рождение чего-то именно радостного идет в вашу жизнь. Вот идет и все. Хоть вы что говорите, будет что-то. Кстати, у кого-то из вас будет очень хорошая покупка жилья или какого-то участка. Это, да, вот такое. Может радоваться за своих близких будете по этому поводу. Это тоже радость. Так, что дальше карты скажут? Ну, у вас, знаете что? Вы уже, даже так скажу, ты уже шагаешь к своему счастью большущему, получая кусочечки. Ну, а как по-другому? Не-не-не, вы не упали в ту яму, в которую вас хотели вогнать некоторые. Нет. Хотя в какой-то момент, да, может быть, вы себя чувствовали как в той яме. Но это из-за кого-то, как будто вас держали в той яме. Нет, вы вышли, вы идете. И да, карты хотят сказать, хватит ждать, пора действовать. Пора ждать, пора действовать. Туз облаков — это новая возможность своего же сознания привести себя к пониманию и брать от жизни то, что действительно твое. Вы как будто сбрасываете с себя какие-то оковы, какие-то цепи. Бунтарь по жизни, но, видимо, только раньше, да, вы легко открывали двери, а сейчас начали бояться. А вдруг я потеряю, а вдруг я не так поступлю, а вдруг еще что-то. У вас в жизни был человек, который контролировал вас. Вам приходилось молчать, и вы из-за этого испытали очень большое одиночество, находясь с людьми. И с этим человеком. С ним вы были или с ней, ну, говорю, тут мужчина выходит, король, да, но мужчина, опять же, про себя перестраиваете, общую энергию. Одиночество с этим человеком чувствовалось. Это человек из прошлого. А знаете, он скоро придет, молчание закончится. Он очень хочет поговорить. Старый какой-то, может быть, знакомый, может быть, любимый из прошлого, да. А сейчас вот как будто вас обидел он все-таки. Ну, как вроде как с этим человеком, но в одиночестве. Но он хочет что-то предложить. Давайте так, если это человек из отношений ваших, то что ты хочешь? О, как черепашка, дружелюбный, он хочет помириться. Он очень хочет помириться. Он медленно идет, потому что он сам всего боится, этот человек. И его внутренний голос, он говорит, я был неправ, я хочу изменить, потому что моя жизнь с вами была лучше. А теперь я как черепаха по жизни, и черепаха в этом направлении, говорит человек. Но здесь, знаете, как внутренний голос одно говорит, но снаружи он все равно другой.
Этот человек всегда удивлялся вам, что вы не как все. Ей было такое, что либо обижал, либо упрекал вас, но это любимый из прошлого. Вы разошлись, вы в ссоре и в обиде, но этот человек вас упрекал в том, что вы не такой человек, не такая, как все. Почему ты не делаешь так, как надо, вот все делают, а ты нет? Почему ты вот именно так говоришь, а не как надо говорить, как правильно говорить? Ты вообще никто в этой жизни, ты вообще... Мне идет такое послание с этой карты. Это обидно, это больно, там некоторые слова даже, которые я здесь не могу сказать, идут. А вы лев в своей жизни, в стаде баранов. Или овец. Или овец. Вы просто действительно не такой человек. Но самое интересное, что этот человек из прошлого, он сейчас понял, что это наоборот круто, что это наоборот красиво, это наоборот необычное, то, что захватывает, то, что... то, чему даже другие завидуют, он не понимал, этот человек. Вас обсуждали за спиной, вас унижали. Было такое. Неприятно. Говорить мне даже здесь неприятно. Я-то вижу вас другим человеком, а люди вот так делали. А вы знаете, они что получат? Они получат свое, то, что вы откладывали. Как это понимать? Смотрите, то, что было раньше, то, что было в прошлом, вас как будто бы затянуло обидами, и вы начали в себе в каких-то моментах сомневаться. Да, где-то вы поднимались, где-то вы говорили, нет, значит, я права, но все равно внутренне было такое, что вы как будто засомневались, а действительно правда, правильно ли, ну и все такое. И вы откладывали свою жизнь, а они жили. А теперь возвращается им серость будней. И теперь они будут откладывать, а вы начинаете жить. Вот по этой карте однозначно. Такое впечатление, что вы едете в поезде, смотрите в окно, и вдруг, и все это время, да, вот хочется сказать, и все это время вы смотрели в окно и видели черно-белую фотографию. Ну, черно-белый, вот то, что вы едете, вот все черно-белое. А теперь вдруг раз, и оно все стало цветным. А хотите, я сейчас пример приведу? У меня аж мурашки, потому что я сейчас по вот всему этому вспомнила один сюжет. Он реально был в жизни, не в моей, мне рассказывали. Люди едут в поезде, мама с сыном, ну и кто рядышком там места взял, да? И сын взрослый уже, сын. И он: мама, посмотри, какое небо, мама, посмотри, какие красивые, это что, а это что? И она ему рассказывает, это вот цветы такие-то, это вот такое-то дерево, вот мелькает то, что, да? И он такой вот как маленький, он взрослый, но он как маленький ребенок. И люди сидят и смеются за спиной. И потом один не выдерживает и говорит: ну что у вас такой взрослый сын, он что, немножко на голову, больной вроде бы, да? А мама улыбается и говорит: нет, просто к нам удача пришла. Боженька смиловался, и мы смогли восстановить зрение, потому что он был слепым, он это все не видел. Понимаете? Вот это и это действительно история, которую мне рассказывали давно. Может, она где-то в интернете и ходит под какими-то интересными тоже названиями, но это реальная история. Это давно очень рассказывали. Вот сейчас как раз по этой карте она мне пришла. Поэтому ваша жизнь, она действительно, как будто бы вы вот прозрели, как будто бы вы пришли и увидели наконец-то. Улыбайтесь этим людям, вот этим вот тем, которые вас никогда не видели, вот таким вот львом, да? А теперь они будут локти кусать, потому что вы выходите, вы добиваетесь, вы открываете, вы забираете свое счастье. Оно будет у вас. Так, что еще карты скажут?
Вот так вот. Знаете, я еще тут увидела людей из прошлого. Ну, давайте посмотрим. Тихо, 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 не прыгайте. Хотите много сказать, да, карты? Женщина, я говорю, я увидела. Как обрывается что-то, истощение. Мужчина, изоляция. Ну, это что-то такое, как маски на лице. И вообще карта политики, но у кого как говорится, да. Сейчас участие, рыцарь облаков, смена обстановки. И опять же, черепашечка такая, да, это как рыцарь радуги. Угу. Смотрите, здесь есть по вот этому королю, это больше как король, мужчина, который где-то, это работодатель, может быть, это учитель, может быть, какой-то юрист. Вот вы его знаете, это как знакомый. И, скорее всего, он в ближайшее время захочет, во всяком случае, если вам это надо, или ему это надо, да, проявиться и обсудить какую-то деталь в вашей жизни. Либо вы к нему обратитесь, и он вам поможет. Кстати, здесь идет добро. Здесь добро. Здесь предложит кто-то вам либо поездку, от которой откладывалась наконец-то, да, либо какой-то совместный проект, либо какие-то решения в незаконченных документах. Может быть, вы боялись начать что-то заново, либо наоборот, вы не боялись, а он боялся, да, и вы как будто вот вместе что-то продумаете. И неплохой человек у вас на пороге, есть такой, что-то решите, какой-то вопрос какой-то, да, нормально так зацепится и пойдет. Вы как выходите из изоляции, но, опять же, не включайте в разговор вопросы, которые совершенно не касаются каких-то нужных ситуаций, о политике, о том, что происходит в мире, о том, что происходило у каких-то ваших других знакомых. Нет. И если он что-то начнет, тоже скажите, вот давай сейчас не об этом. И все. Вот это вот очень важно. Дальше. Вижу, внезапно может, да, предложить вам какая-то женщина, кстати, и мужчина тоже, учебу, либо учебу для ваших детей, допустим, ну что-то типа этого. Потом женщина тоже по этому вопросу может сыграть хорошую роль, но здесь как расцепление было, исцепление за руки заново, но идет у нее истощение. Знаете, который расклад подряд, вижу почему-то женщину, которая скучает по вам, вот, но она далеко и очень давно либо не общались, либо даже не виделись, просто не виделись. Очень даже вот это как будто годами даже. Ну, либо если для вас давно это неделя, может и неделя. Вот. Может быть, постоянно вместе, а тут вдруг неделя, не виделись. Смотрите, здесь тоже идет перестройка. Если этот человек в ближайшее время, если эта женщина в ближайшее время позвонит, напишет, проявится, это ваш человек по жизни дальше. Идите как будто бы за руки, да, образно говоря, ну, такое, вместе будете что-то в процессе жизни делать, разговаривать. Но если она в ближайшее время не проявляется или проявляется с каким-то обвинением, допустим, да, такое тоже может быть, разъединяйте руки, образно говоря, и все. Не надо добиваться, либо искать каких-то объяснений. Это не ваш человек больше по жизни, хоть и были вы рядом долго, может быть, может это вообще родственник. Как-то так, потому что вы можете истощение себе перетянуть, которое вам не надо, с нее. Она будет просто питаться вашими уступками, услугами или что-то еще. А так истощение ей пойдет. По черепашке в данном случае идите потихонечку, уверенно. И здесь как раз-таки радугу увидите. Здесь не надо
стараться быстрее что-то решить по рыцарю облаков, быстро, да, хочется иногда кулаком по столу или что-то быстро. Ну, если это действительно необходимо, почему бы и нет. Но во всяком случае по картам ваше участие везде нужно, но будьте аккуратны и потихоньку. Так, дальше. Еще что-нибудь, да, посмотрим, что такое. Не знаю, может быть, в следующем раскладе, так, на общей теме, да, для мужчин и для женщин, для мальчиков и девочек. Вот, посмотрим по вопросам. Я хочу по вопросам. Вот какой вопрос, вот вы, может быть, себе задаете или даже этому раскладу, да, и что услышу по картам, озвучу и будем смотреть. Так, что тут в этом раскладе карты еще скажут? Рыцарь огня. Вы мастер своей жизни. Ну, на компромисс вы умеете идти. Очень даже неплохо. Вот. Но смотрите внимательнее. Вы мастер. На компромисс может пойти к вам кто-то. Ну и опять же смотрите внимательно. Не будет ли там подвоха. Хотя вы мастер, вы увидите. Вот. Вы мастер компромиссов, скажу так. Вы увидите. Так что все, слава Богу. Вы человек радуга, вы человек, который действительно в своих руках многое может держать, и успех вам обеспечен самой судьбой. Самой судьбой. Рыцарь огня, успех, прорыв. Говорю успех. Только сказала, и вот он. Успех. Однозначно, значит, это ваше. Просто однозначно. Хорошо, что вы здесь, тем более вот почти уже до конца, вы преображаетесь в этой жизни, вы меняетесь, а вы сами это видите. Хватит переживать за то, что есть и будет. Гармония в вашу жизнь идет, и вообще она рядом уже. Как я как-то говорила, да, смотрите на картинки с дельфинами, и вам станет еще интересней. Вот так. Так, что еще? Это карта скряги, да, но она больше говорит, не отдавай свое, но и в то же время пересмотри что-то. Так, что изменит вашу жизнь к лучшему? Знаете, часто жизнь меняет не радостное событие, а момент, когда старая система какая-то, да, вашего понимания, она окончательно рушится. Здесь можно так сказать. Подумайте, вы мастер своей жизни и своего дела. Это превосходно. Это значит, не надо к кому-то там вечно прислушиваться и свое вообще не иметь. Вы очень умный человек. Хотя всех подряд слушать, почему бы и нет, можно. С них по чуть-чуть возьмешь, что и сам решишь, да? Смотрите, изменит вашу жизнь, может быть, даже увольнение наконец-то. Может быть, закрытие какого-то старого, вот королева радуги, здесь король радуги. Прекрасно вообще. Может быть, закрытие старого проекта, может быть, резкий разговор с кем-то. Это вынудит человека выйти вот из зоны комфорта, и наконец-то вы в свою зону комфорта вернетесь, ворветесь, как говорится, да? Это заставит вас наконец-то шевелиться, а не стоять на месте. Вот он, прорыв, вот он, успех. Переживать хватит, гармонию принеси. У тебя идут перемены, король и королева. Здесь компромисс, сами понимаете, где и как. И вы не отдадите свое счастье, свое богатство. Уже никому никогда. Прекрасные карты выходят. Но одна загвоздка есть. Тут что? По поводу того, что... В каких ситуациях, реально, как карты говорили, лучше промолчать и потихонечку там на другую тему перевести, а в каких ситуациях лучше резкий разговор, чем что-то другое. Ну, тучи. А по тучам, где больше туч, где меньше туч. А ну. Ключик. Ключик — это вы. У вас будет подсказочка, вы сами поймете. Вы сами поймете. Действительно, вот он ключ, чтобы, смотря в какой ситуации, как себя повести.
Да, где солнышко там или мало тучек, а где большие темные тучи. Знаете, где большие темные тучи, может действительно лучше уйти. А вот где мало точек, вот там надо поставить все за и против. Вы ключ найдете сами. Может быть, в ваших ситуациях будет немножко наоборот, но ответы вы найдете свои, то, что вам и надо. Вы идете по своей дороге. В каких-то моментах, да, топчешься на перекрестке, куда идти, но ключ новой дороги, ключ новых возможностей у вас открывается. Ответ неплохой, но опять же, да, по своей ситуации вы сами решите, вы мастер. Но все-таки есть ответ. Там, где действительно хочется выкричиться, может быть, стоит уйти, чтобы не попасть в грозу. А где просто хочешь уже, в конце концов, прояснить что-то, но грозы таких тучек нет, и поставить все на свои места. Пока еще не поздно, допустим, да? Вот, может быть, вот по этим картам, может, такой ответ для вас очень важен будет. Ну, а там смотрите, реально, смотрите. Так, все, наверное, да? Давайте напоследок еще пару карт и все. Напоследок пару карт. Самый главный ответ, скажите. Вот он, самый главный ответ. Жизнь изменит тот человек, которого вы видите каждый день в зеркале. Вот так вот четко здесь и скажу. Тот человек, которого каждый день вы видите в зеркале. Но не уставший, не забитый, не беленький такой вот, вроде бы беленький, вроде хорошо, да, белый такой хороший, пушистый, но все-таки. А тот, который разозлится иногда, стукнет кулаком по столу и скажет: все, с меня хватит, я больше не позволю так с собой обращаться. Вы знаете, изменения начнутся уже через внутреннюю, здоровую, в каких-то моментах злость и понимание. Но опять же, не путайте, пожалуйста, злость к людям и злость, наконец-то, на ситуацию, которую ты же и остановил. Хотя люди, да, вечно лезли. Не надо на них сбрасывать. С ними судьба разберется. Разберитесь с собой. Да, можно сказать, что где-то и они только виноваты, а вообще не виноваты вы вообще нет. Но внутренний наш мир немножко другой. И если действительно сказать: все, с меня хватит, я больше не позволю так с собой обращаться, изменения реально ворвутся в вашу жизнь. Но не надо говорить это кому-то еще. Себе в зеркало, кулаком по столу и сами на себя накричите. А потом улыбнитесь, пошлите себе поцелуй воздушный, и все. И все, и идите вот в радость, не надо вам никаких стрессов. А стресс, если и будет, то опять же посылайте его подальше. Просто радуйтесь, даже стрессовые ситуации в жизни — это жизнь. Как-то так. Цельность, ваша цельность — это ваш мир. Не надо в себе вину держать. Вот, и тут высоко. И здесь тоже, да, такие вот карты. Но вы справитесь. Не надо. Ой, чуть не уронила. Карта хотела убежать, потому что не надо винить себя. Не надо. Вот. Изменения в лучшую сторону, инь-янь такой приходит. Вы находите свою дорожку, свою любовь, свое счастье однозначно, как ребенок, который уверен в своем и идет. Падает, но идет. Так, все. Больше не надо здесь сегодня ничего говорить такого. Птицы. Как напоследок. Да, в вашей жизни будут какие-то разговоры, какие-то хлопоты, заботы, а как без этого, да? Кто-то будет сплетничать по поводу вас, по этим птичкам.
Волнение, ну, естественно, как волнуешься за детей, допустим, за родителей, за себя, есть такое. Но есть и моменты раздумья, да. Есть, когда ты должен действительно подумать, успокоиться. Так, чего мне за завтра беспокоиться? Вот завтра придет и решим эти вопросы. Кстати, перед сном поменьше думайте о плохом. И по поводу завтрашнего дня. Вот, хлопоты, суета, заботы, переживания, ну как-то оно есть, но сделайте его на минимум такое, да. Знаете, по этой карте еще напоследок вижу такое, что реально кто-то к вам придет. Очень хороший человек, который поможет с каким-то вопросом. Здоровье, финансы. Может быть, какой-то опытный коллега что-то подскажет, да, может быть, консультант о чем-то расскажет, либо какие-то долги даже помогут вам закрыть. Так что есть перспективы прекрасные, надо в себе держать вот такого льва, и все будет так, как надо. Угу. Ну, на сегодня все. Счастья огромадное-преогромадное вам. Берегите себя. Берите с этого расклада какие-то важные подсказочки, потому что они реально тут весомые. На Ютубе у меня только вы знаете, да. Если что, пишите другим людям, что я только на Ютубе, чтобы там не было воровства, как моих видео и их энергий. Вот. И счастье еще раз огромное вам счастье. Увидимся, услышимся в следующих раскладах. Поэтому подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, чтобы не пропускать следующее видео. И пишите комментарии, чтобы действительно быть вместе с этим потоком мощной энергии на счастье. Угу. Все. До встречи. Всего самого лучшего.